В исламской традиции самопроизвольное чихание является хорошим знаком, поскольку считается, что подобным образом Аллах Субханаху ва Тааля проявляет свою любовь и заботу к чихнувшему человеку. Именно поэтому, согласно шариатским нормам поведения и этикета, чихнувший человек должен в обязательном порядке обратиться к Всевышнему и восхвалить его за милость. Альхамдулилля. Находящийся рядом мусульманин должен сказать «Ярхамук Аллах», что в переводе значит «Да смилуется над тобою Аллах». Чихнувший человек, в свою очередь, отвечает «Яхдина ва яхдикумуллах», что значит «Да наставит Аллах на истинный путь и нас, и вас».